Представляем пульт управления фанкойлами MC-TRF-S2 Premium Touch от MyCont. Данная модель с терминалом Modbus RS485 предназначена для управления двухтрубными фанколями, которые работают в трех режимах: холод, тепло, вентиляция. Пульт позволяет задать скорость вентилятора, а также открывать и закрывать водяной клапан. С помощью комнатного термостата можно максимально точно регулировать температуру в диапазоне от минус 10 до плюс 30 градусов по Цельсию при максимальной нагрузке в 3 ампера. Пульт позволяет настраивать программу работы на неделю вперед. Дизайн модели разработан в стиле современных смартфонов. Большой сенсорный экран с приятной голубой подсветкой отображает как текстовую, так и графическую информацию. Меню интуитивно понятно и организовано при помощи простых пиктограмм. Пульт представлен в белом и черном цвете.